Сегодня в пространстве древнего календаря Майя, в земной интуиции волны Кабан, хозяин дня – Ик. Ик – это ветер перемен, но в волне Кабан это не просто дыхание перемен, это голос самой жизни. Здесь Ик раскрывается как чувствование направления, внимание к знакам речи, слова как проводники потока и движение через вдохновение, где человек начинает замечать, что некоторые слова приходят не случайно. Фраза, услышанная вскользь, строчка, чужой вопрос, внутренний отклик иногда становится дверью, где жизнь начинает говорить. Это очень воздушная, тонкая, направляющая энергия. Архетип Ик в волне Кабан – это слушающий ветер. Это архетип человека, который понимает, что не все нужно искать усилий. Иногда ответ приходит через разговор, через случайную встречу, через одно простое предложение. Он умеет не только говорить, но умеет слышать и постепенно замечает, что у жизни есть свой голос. И по этому поводу в сказочном мире говорят, есть место на земле, где ветер никогда не бывает пустым. Он проходит через поля, дома, деревья и собирает истории. Тот, кто умеет слышать, однажды начинает различать в шелесте листьев подсказку, в случайной фразе направление, а в тишине ответ. Но ветер открывается не тому, кто спрашивает громче всех, а тому, кто становится внимательнее. И сейчас закрой глаза и представь, что ты стоишь на открытой земле. Вокруг мягкий ветер, он ничего не требует, только движется. Сделай спокойный вдох и почувствуй, что каждый выдох делает пространство чуть ближе. Затем спроси себя внутри, что жизнь уже давно пытается мне сказать. Не ищи слова, а просто слушай. Может прийти образ, может ощущение, может вообще ничего. И этого также достаточно. Главное почувствуй, что не все приходит через усилия. Иногда направление приходит через услышанное. Верь в себя.